Закинул я 2 удилища, 2 фидера своих. Второй буст. Катушки у меня стоят Монза со шнуром Ryobi Avanti и катушка Ryobi Carpo. Сидит. Вроде засек. Да, есть. Травы много, но на пупочек. Такой вот. Снасть простая, грузила 110 грамм, лесочка 0,5-0,6 и крючки. Вот такие вот. На крючках куриное сердце, пупок куриный. Вот желудок куриный. Отрежем вот такой вот кусочек. Небольшие такие вот кусочки. Также взял с собой куриное филе и соленую феринку. Вот. Попался. Попался. Очередная поклевочка. Ну. Надо проверить. Если и есть, то небольшой. Вот. Хорошенький. Ну, там слева. Моя поклевка. Пусто. Или не пусто? Не, есть маленький. Бычок, который сам может быть наживкой. Бычарик. Почка на правую. Всек. Хорошенький. На феринку, походу, взял. Не на феринку. На пупок.
Кидаю недалеко. Есть. Ой, хорошо сопротивляется. Ой-ой-ой. Чисто на выжидании. О, хорош. Хорош. Да, хорошенький что-то. Прям тяжеленький. Или один очень хороший, либо два. Один хорошенький. Клюет не часто, где-то раз в полчаса, раз в 40 минут. Иногда чуть чаще, но тем не менее вот бычок не сильно активный. Но радует, что он есть. Да. Затянул. Обидно. О, вышел. Да. Не крупный бычок. Такой вот. Сейчас хочу попробовать на червя половить. Был сильный зацеп, но удалось достать все-таки. Вот что с крючком произошло. Солнышко село, поклевок не прибавилось. Дождался поклевочку. Надо тянуть, пока не затянуло. Затянуло. Сидит, но не успел я. Рыба на крючке, но не то крючок, не то грузило, не то крючок зацепилось.
выстрелил. Возможно, оторвал один крючок, но рыба на крючке. Да, опять нижний крючок зацепился, разогнулся. Красота. Заменил крючок, этот превратился в иголку. Легко. Что пробует наживку? О, загибает. Есть. О, хорошенький. Долго я тебя выжидал. Как солнце село, вообще перестало брать. Днем еще как-то клевало, редко, но клевало. Но когда солнце село, ожидал, что будет хороший клев, но ничего не происходит, видите. Не клюет ничего. Последние несколько часов поклевок не было. А вот зацепы исправно есть. Наверное, обрыв будет сейчас. Да, оторвал. Уже, наверное, будем собираться. К тому же ветер поменялся на южный. Началась боковая волна, клев вообще прекратился. Хотел бы напомнить, в прошлом видео мы начали сбор на автомобиль для ребят со 115-й окремой механизованной бригады. Машины на фронте долго не живут. Те, кто были, те машины, которые были уже разбиты. Не знаю, ребята говорят, что есть 100 тысяч. И сейчас вот уже есть мало-помалу, благодаря вашей помощи, накапливается. Спасибо огромное тем, кто задонатил в банку. Оставляю ссылочку в описании на банку, поэтому присоединяйтесь к сбору. И огромное спасибо, ребята, за то, что вы это делаете. Все, до новых встреч, спасибо за вашу помощь и пока.